Тато, не дивно тебе зустріти на балетній виставі, тому що, окрім того, що ти співачка, народний депутат України, ти ще й балерина. Ну, принаймні, це таке твоє хобі. Щодня під час пленарних засідань Верховної Ради ти встаєш рано вранці, і перш ніж сісти в своє депутатське крісло, ти спочатку стоїш на пуантах. О, да, це правда. В 6 утра я встаю, їду на тренування, що глаза сліпаються. но як только я сажусь первое пліє одразу просипаюсь. Почему ти вирішила почати займатися балетом. Ти в дитинстві хотіла бути балериною. Это была моя детская мечта, и мама меня не отдала в балетное училище, потому что папа военный, мы постоянно переезжали с места на место. А когда я увидела первый раз балет «Лебединое озеро», мне было ну, годика три или четыре. Я так захотела тоже быть, как эти порхающие лебеди, но мама сказала, нет, ну, мы не сможем. А на самом деле, на пуанте – это такая задача не из В какие моменты стала на пуанте, сколько прошло с момента початку занятий? Если сидеть на диете, то, в принципе, на балерину я похожа на пуантах. Вот. После двух лет занятий только я проявила смелость и говорю, может, давай пуанты попробуем, потому что для меня это вообще что-то было нереальное. Мне делает педагог замечания, но, в принципе, у меня уже лучше пируэты получаются, фуэте, скажем, в атитюд уже, это что-то уже похоже на аттитюд такой настоящий, классический. Сейчас я уже нашла свою точку опоры, ось, и стараюсь все это крутить. Пленарные заседания в Верховной Раде час ведь час пропускаешь. А что стосовно балету? Ну, на все свои пропуски я пишу заявление в отдел кадров, все, все, серьезно. А на балет, вот я тебе признаюсь честно, что было недавно, когда я легла очень поздно, часа в три ночи, наверное, ну и три часа спать не очень хорошо, мне пришлось отменить урок. А так, если бы не этот случай, то, в принципе, я занимаюсь всегда. И сидишь на диете, а бы больше погоды ты у патти и у пуантах на балерину? Да, я сейчас перешла на сладости органические, не ем тортики из магазина, потому что это все транс жиры такое страшное слово это все не сгорает яд откладывается в клетке то есть я сейчас очень строго слежу за тем что я и как я ем что-то как знаешь переключилась сознание и стала заниматься спортом вести активный образ жизни не есть килограмм киевского тортика в день я могла раньше съесть килограмм киевского торта за вечер за фильм представляешь я сама откладалась на боках я думаю, что откладывалась таки, потому что те ребята, которые меня сейчас видят и знают, говорят, что я похудела.